Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Про старушку и бычка. Русская сказка. Бывала-живала старушка, одна одинехонька. Был у нее бычок. Вздумала старушка к дочери ехать. Вздумала, бычка запрягла и поехала. Едет, приговаривает. Санки маленькие, а глобельки тоненькие. Хомут не свой, погоняй не стой. Бежит бычок. Ехали-ехали, встретили зайка. «Бабушка, подвези меня!» «Садись!» Опять едет, приговаривает. «Санки маленькие, а глобельки тоненькие. Хомут не свой, погоняй не стой!» Встретился волк. «Бабушка, возьми меня!» «Садись!» Опять едет, приговаривает. «Санки маленькие, а глобельки тоненькие. Хомут не свой, погоняй не стой!» Встретилась лиса. «Бабушка, возьми меня!» «Садись!» Опять едет, приговаривает. «Санки маленькие, а глобельки тоненькие. Хомут не свой, погоняй не стой!» Встретился медведь. «Бабушка, возьми меня!» «Садись!» Опять едет старушка, опять приговаривает. «Санки маленькие, а глобельки тоненькие, хомут не свой, погоняй не стой!» Остановилась, сорвалась заверточка, надо заверточку сделать. «Ну-тка, зайка серый, поди-ка!» Зайка нашел, принес в зубах поторченку сухую. Какая это заверточка? Поди-ка ты, волчок, принеси заверточку!» Волчок пошел, принес сосенку. Какая же это заверточка! Поди-ка ты, лиса!» Лиса пошла, бегала, колышек несет сухой. Какую же ты принесла заверточку! Разве это заверточка? Поди-ка ты, медведушка!» Медведушка принес лисвяшку маленькую. «Какая же это заверточка! Пойду-ка я сама, караульте бычка-то!» Звери бычка задрали, съели, мохом набили, на ноги поставили, сами в лес убежали. Ходила-ходила старуха, принесла заверточку. Заверточку сделала, запрягла, поехала. Упал бычок, мохом набит. Рассердилась старуха. Санки оставила и пешком пошла к дочери. Вот и сказочке конец. А кто слушал, молодец.